Ну что ж, наша программа продовжується, и мы обіцяли вам саме сегодня визначити лідерку цього тижня в конкурсі ранкова красуня. І так, генератор от случайных чисел, це адская машина, уже заведена. Сегодня определимо из 12 участниц этой недели лучшую при помощи вот этого нехитрого способа и сети интернет. Почему бы нет? Итак, у нас числа от 2 до 13. Почему именно до 13? Потому что перша – это фотография альмова. На всякий случай, всем тем, кто первый раз с нами участвует вот в таком вот розыгрыше. объясняю все правила. Не будем тянуть время, у нас уже готовы наши гости зайти в студию, поэтому хотелось бы с ними быстрее пообщаться, а определить лучшую девушку сегодня будем именно таким способом. Итак, если вы сейчас увидите магическим движением руки, я заведу мышку на слово «сгенерировать», мы нажимаем и получаем число под номером 8. Сейчас нам э, наш режиссер поможет, э, кто же, кто же, какая фотография у нас под номером 8 находится. И мы с удовольствием скажем, как же зовут его девуш, эту девушку. Э, и запросы запросим мы ее до нашей студии уже наступного тижня у понеделок. Нагадую, что за результатами вот, у меня есть даже имя Бажанова Юлия. Вот так выглядит замечательная девушка из города Запорожье, я так понимаю. Поздравляем, поздравляем именно вас. Вот таким вот способом мы определили. Спасибо, что заходите к нам на страничку ВК, добавляетесь в альбом, добавляетесь в число наших друзей. И вот теперь победительницу Юлю мы все сможем увидеть в нашей студии уже на следующей неделе. Поэтому приглашаем вас как раз вот на нашем утреннем эфире. И какой-то удобный день выберем. В общем, оставайтесь с нами на связи. Пока что преремся на погоду и с удовольствием встретим в нашей студии еще одних замечательных запорожских КВНчиков.